караліти, з усходу прибили. Богу дитяті, ахляри зложили. Христос родился, Бог объявился, ангелы славят, судно святают, пастушки играют, Бог со слов витают, у дитяти Бога знают. Буджа витаны, и прославлены. За свою волю год. Никому славно там. Земля и небо радостно спевают. Ангелы свету, диво обращают. Христос родился, Бог объявился, ангелы славят, судно святают, пастушки играют, Бог со слов витают, у дитяти Бога знают. Сегодня Вифлеем, дивная новина. Прачиста панна народила сына. Христос родился, Бог объявился, ангелы славят, судно спевают, пастушки играют, Бог со слов витает, у дитяти Бога знают. Мария Панна, дитятка пястует, и святый Юзеф, Иисуса радует. Христос родился, Бог объявился, ангелы славят, судно спевают, пастушки играют, Бог со слов витают, у дитяти Бога знают. Карали, с усходу прибыли. Богу дитяти, ахляри сложили. Христос родился, Бог объявился, ангелы славят, судно спевают, пастушки играют, Бог со слов витают, у дитяти Бога знают. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. А ви з вами. І з Духом Твоїм. 25 студня Костел сегодня вспоминая святого Павла Апостола, на день его навертания. Чим він важний для Костела, що так само ми маємо право навертатися і наше життя перемінити, щоб бути більш досконалими у нашому житті. Святую мшу спrawują ksiądz Aleksander, sprawują w intencji składkowej, jakie już obraczyzny, перед святою мшою. Перепросим Пана Бога за наши грехи, как мы могли годно сложить святую, наисвятейшую ахвяру. Spowiadajmy Bogu Всемогущему. И вам, браты и сестры, что зграшив я винні, думкою, словом, учинком и занепанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу наисвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анgelов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за мене до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутний и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами.
Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wyżyniach Bogu, a na ziemi upokoi ludziom dobrej woli. Chwalię Ciebie, błogosławię Ciebie, kłanię się Tobie, prosławię Ciebie, dziękuję Tobie, dzieje wielka i chwały Twojej. Panie Boże, Władaro niebiesny, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synie Jednorodny, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synie Ojca, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Jaki bierzesz na siebie grzechy światu, przyjmij malenie nasze. Jaki siedzisz praworucz Ojca, zmiłuj się nad nami. Bo tylko Ty święty, tylko Ty nasz Pan, tylko Ty najwyższejszy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym, uchwale Boga Ojca. Amen. Молимся. Всемогутный Боже, сегодня мы отмечаем навертание святого апостола Павла, якого Ты покликал обращать добрую новину всем народам. Uczyń, jak my po Jego przykładu imknęli się na Ciebie i byli przed światem wiernymi świadkami Twojej prawdy. Przez Pana naszego Jezusa Chrysta, Twojego Syna, jaki z Tobą żyje i władary w jedności Ducha Świętego, Bóg prazu się wieki wieczny ja. Amen. Читание книги Деял апостолов. У тыя дни Павел сказал народу: «Я юдей, народился в Тарсе Киликийским, але выхованы в этом городе, каля ног Гамалиэля, старанно наставлены в отцовским законе, рубливец Божий, як и все вы сёння. Я до смерти переследовал в этот шлях, зв'язував і кидав у в'язниці мужчин і жанчин, як засвідчать про мене перша свята і всі старейшини. Ад їх я отримав листи і пойшов до братов у Дамаск, как привести їх у оковах в Єрусалим для покарання. Коли я был в дороге и наближался до Дамаска, раптом каля полдня засяло вокруг меня великое святло с неба. Я упал на землю и почув голос, який казав мне: «Сауле, Сауле, чего ты переследуешь меня?» Я отказал: «Кто ты, Пане?» И он сказал мне: «Я Иисус Назаранин, якого ты переследуешь. Тыя, хто быў са мною, бачили святло, але не чули голосу того, хто говорив со мною». Тады я сказал: «Пане, что мне робить?» А Пан сказал мне: «Устань и иди в Дамаск, и там тебе будет сказано про все, что треба тебе робить. Покольки я перестал бачить отблеску того святла, мои сподорожники привели меня за руку в Дамаск. Некий Анания, человек побожный по воде закону, про якого все шахари юдейские добро свідчать, прийшов до мене і, ставши, сказав мне: «Браті Сауле, будь знову ведущий». І в той же момент я убачив його. І он же сказав мне: «Бог отцов наших предвизначив тебе, как ты спознав волю ягоную, как убачив справедливого и почув голос гуснов ягоных, бо ты будешь свідком йому перед усіми людьми в тим, що ти бачив і чув. А теперь, чего ты марудишь? Устань, охрестися и змый грехи свои, покликавши имя Иисуса». Это Слово Божие.
Идите и вешайте Евангелие. Идите и вешайте Евангелие. Хвалите Пана все народы, прославляйте Его все племены. Во великой над нами Его милосердность, и верность Его не отрывает навеки. Идите и вешайте Евангелие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Я выбрал вас со свету, как пришли, приносили плен, и как плен ваш тревога жапа. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Marka. U той час Jezus zjawił się 11 i сказал им: «Идите по всем свете и обвещайте Евангелие всякому створению. Кто поверит и окрестится, будет спасен, а кто не поверит, будет осужден. Тем, кто поверит, будут сподорожничать такие знаки. У имя Мое будут выгонять злых духов, будут размовлять новыми мовами, змея руками брать будут. И коли что-сти отрутое выпьют, не зашкодить им. На хворых будут ускладать руки, и яны выздоровеют». Это слово Пана. Хвала Тебе, Христе. Так есть. У нашому житті по-розному промовляє до кожного Бог. І маємо сьогодні такий приклад, особливо, коли Бог промовив до одного чоловіка. Так промовив, часами говорять, ну так з коня звалився, що одразу ж навернувся. Але все ж таки, не з цього випадку йому щось переставилося, але зовсім від чогось другого. Але хочеться поглядіти на гэты фрагмент від самого початку. Бо коли поглядим, то він вирушив у дорогу до Дамаска з спеціальною місією, бо ведаем Саул, позднее Павел, ішов з місією, как просто робити свою роботу. Був завзятим переслідувальником християнов і менавіта ішов, как этих христиан попросту привести в кандалах у Єрусалим. Але по дорозі Бог так промовляє, що навіть невідомо коли. І навіть Павел хіба навіть задуматися не Бог, що щось може так змінитися. Але все ж таки, як Бог промовляє, то промовляє. І невідомо, як це виглядало, що він такого особливого побачив. Але, напевно, почув голос, який змінив. Зробив для його таку хвилину, бо думаю, що це подорожжя потім, коли вели його слуги в Дамаск, певно, пережив добре для себе реколекції, бо не мог бачити, тільки мог убачити своє внутро, поглядіти у своє серце, і, можна сказати, поглядіти на те, усе, що древне, і он робив до гэтага життя, до гэтага часу. І думаю, що гэты момент особливого навертання став для його переміненням його життя аж на 360 градусів. Так перемінилося, що з гэтай завзятості до переслідування християнів став, можна сказати, йому гэта сталося і добре, гэта завзятость. Але став він завзятим апостолом Єсуса Христа.
якому не было тяжкостью пройти сотни, нават тысячи километров, дойти до далеких часток, несучи эту добрую новину, несучи гэтым, як потом напиша, гэтым костелом у особливых местах. И так само плённое его житё было, и так само описал листы. А и поэтому по этой дороге до вас мусил конкретно пережить такие моцные духовные реколекции. Але хіба самое особливое, что сталося у его житті, перемінилася его, можно сказать, сутность. Бо коли поглядимо, то для христиан ким он был тогда? Ворогом. Был тем, кто попросту их мучил, и кто попросту не давал им жить. И думаю, что гэты человек, который подошел до его, мог ему не допомогчи, бо бачил его як ворога. Але змінилося тое, что он, будучи ворогом, после этой хвилины стал для когось братом. Не для одного человека, але для великой громады людей стал братом. И поэтому, хіба особливое, промовляя Бог тим у навертанні, что мы, будучи нават для самого Бога ворогом, становимся для Его братом. И это хіба самое особливое, что Его милосердность есть великая. И думаю, як тады радовались небесы, коли гэты Павел навернулся, так каждый день хіба радуются небесы, и хіба сапраўды, что каждый день мы с таким, с полным сердца жалем, коли б'емся в грудь и говорим: «Езу, пробачь мне мои грехи», тады напевно радуются небесы, что мы до Его, до Бога милосердного приходим. Пане, можно закончить? Про заступництво святого Павла, апостола народов, доверим Христу молитвы и просьбы усих людей. Молимся за святый костел, как покорно и отважно обвещал Христа, який має слово вечного життя. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. Молимся за нашу архидиецезию, как в едности со своим пастором заховала верность Пану Богу. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. Молимся за народы свету, как зразумели, что Христос хочет избавить всех людей. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. Молимся за новоохрещених, как раз частое примание Христа и Евхаристии, и они развивали дар освященной ласки. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. Молимся за отца святого Францишка и за всю молодь, яка собралась в эти дни в Панаме, как это споткание принесло як наивеличие духовные плоды. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. Молимся во всіх тих інтенціях, які ми доручаємо Божій милосердності. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. Молимся за нас тут присутних, как мы присвятили свое життя Богу и клопотились об справах Его благодарства. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. Боже, выслухай наши молитвы и учини, как мы навернулись до Тебе усім серцем і прикладом власного життя заохочували інших до вмилування Твоєї правди, праз Христа Пана нашого. Номер 247. Так я вярую, Пане мой, все мое життя, и теперь я Твой назавсёды. В это мое сердце погляди, Ты любовь моя одиная. Там я верую, Пане мой, все мое життя, и теперь я Твой назавсёды. В это мое сердце погляди,
Ты любовь моя, одиная. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу офиару принял Бог Отец Всемогущий. Нехай Пан Бог прийме офиару с рук твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Dobry Boże, niechaj w eteriach wiary Duch Święty nas napomnieć światłą wiery, jako je zawsiody niebo światłowa moca Pana, mieszkań wiecznego i Twoim sławu, wraz Chrysta Pana naszego. Amen. Pan z wami, I z duchem Twoim, duchowo sercy. uznosili na Pana. Podziękuję Panu Bogu naszemu. Ona wielka i sprawiedliwa. Zaprawdy, godna, eta i sprawiedliwa, słuszna i sławienna, jak my zawsiody i wsiudy Tobie składali wdzięku, Panie Święty Ojcze Wszechmogący Wieczny Boże. Bo Ty, sprawiedliwy pasterz, nie wykidajesz swoją ołczarniu, ale przez świętych apostolów niespłynna otulajesz je opiekaj, jak kierowali im Ty, ludzi, jakim Ty, jak namiestnikom Twojego Syna, doroczył pasterską uwagę. Тому за ними и усими świętymi my прославляем Ciebie razem z nimi, usklikaючи: Święty, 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 Pan Bóg Wszechmogący, nieba i ziemia, pełne chwały Twojej. Hosanna na wyżynie, błogosławiony Tobie, kto przychodzi w imię Pana. Hosanna na wyżynie. Zaprawdy, Boże, Ty święty, krywica wszelakiej świętości, tam prosi Ciebie. A świeci te dary prostою Ducha Twojego, jak one stali się dla nas, ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. I On, kiedy dobrowolnie wydał siebie na muki, wziął chleb i podzięku Tobie składający, łamał i rozdawał swoim uczniom każący: Bierzcie i jeszcie z tego się, bo to jest ciało moje, jakie za was będzie wydane. Podobnym czynem po wieczerzy wziął kielich, znów Tobie podzięku składający, podał swoim uczniom każący: Bierzcie i pijcie z jego się, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowietu, jaka za was i za mnogich będzie prolita, dzień odpuszczenia grzechów. To czynicie na moją pamięć. To wielka tajemnica wiery, Obwieszczając śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznają Twoje wskrzeszenie i czekają Twojego Chrysta w chwale. Wspominając śmierci z mертвых powstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia, dziękując, że uczynił nas godnymi stajać przed Tobою i służyć Tobie. Pokorna molę Ciebie, jak u всех nas, przyjmujących ciała i krew Chrysta, Duch Święty zabrał одно. Памятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете, удостоверь его в любови разом с папом нашим Францишком, biskupом нашим Тадеушем и всем духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, які поснули надій на воскрешение, и про всех, кто в Твоей ласке дошел с этого свету, и дозволим убачить светло обличия Твоего. Просим Тебя, смилуйся над всеми нами, как мы заслужили удел житті вечно, у едности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марией,
со святим Юзефом, її обранника, со святим апостолом Павлом, со святими апостолами і всіми святими, які справедливо подобалися Тобі, как з ними вихвалили і прославляли Тебе, про Сина Твоего, Иисуса Христа. Pras Chrysta, z Chrystom i u Chryście, Tobie Boża Ojcze Всемогутny, u jedności Ducha Świętego, usia paszana i chwala, raz u Ciebie, ki wieczny ja. Molim się da Ojca Niebiesnego, jak nas nauczył Jezus Chrystus, Ojcze nasz, который есть в мире, святится имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Prosím Ciebie, Panie, zbaw nas od всего złego. Daj łaskawo uspokoju dni nasze, da pomoże nam miłosierności Twojej, jak my byli zawsze wolni od strachu i zachowania od wszelkiego niespokoju, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Вот Твое благодарство и мост и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolam Twoim, supokój покидаю вам, supokój mój daję wam. Prosim, nie zważaj na grzechy nasze, ale na wierę Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodna z Twojej woli, a daryć Jego supokojem i jednością, jaki żyjesz i waladasz na wieki wieczne. Supokój Pana niechaj zawsze będzie z Wami. Передайте ближнему знак спокою. Panu Boży, jaki wierzysz na siebie, jaki Ciebie zmiłuj się nad nami. Panu Boży, jaki wierzysz na siebie, jaki świętu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki wierzysz na siebie, jaki świętu, a dali nas upokojem. Woś baranek Boży, woś той, kto bierze na siebie grzechy światu, błogosławiony poklикany na wieczerę Oную. Пане, как Ты вошел в меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Иисус нам дает избавление, Иисус нам дает спокой, да я пошлю своей мамы. Иисус оставил голос мой, Иисус моц моя, моя жизнь избавление, вечный голос. Союзный покой, нам благословение, веру упала, щадя небо показал. Иисус, моц моя, твоя песня избавления, вечный голос,
всемогутный Пан мой, имя Ашука, того прагнула сумление, мне руку подал, шлях до неба показал. Иисус, правда избавление, смерть Его откупила нас, кровь Его наша очищение. Иисуса славит кожный час, Иисус мост моя песня избавления, вечный баллада, всемогутный Пан мой, имя отшукал, шагу прагнула сумление, не руку подал, шлях до неба показал. Иисус мост моя песня избавления, вечный баллада, всемогутный Господь мой, имя отшукал, шагу прагнула сумление, мне руку подал, шлях до неба показал. Молимся. Пане наш Боже, нехай прийнятий нами сакрамент запалить у нас огонь любові, який горев святий апостол Павел усім у своїм клопоті про весь костюм Богу і про Христа Пана нашого. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословляє Бог всемогутний, Отець і Син і Дух Святий. Аминь. Ідіть у спокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і ласка Злого Духа. Покорно прощай, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божей, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які нас будуть по світі. Аминь. Знаменно перед урочистостю благословенного Браніслава Маркевича Kyrie eleison. Христе eleison, Kyrie eleison. Chryste poczuj nas. Христе вислухай нас. Ojcze z nieba Boża, Змилуйся над нами. Synie Odkupiciel światu Boża, Змилуйся над нами. Duchu Święty Boże, Змилуйся над нами. Święta Trójca Jedyny Boże, Змилуйся над нами. Święta Maryja bez braku pierwszorodnego zaczatania, Молися за нас. Święty Archaniole Michale, Молися за нас. Święty Aniole Apołniku, Молися за нас. Błogosławiony Branisław Markiewicz, Молися за нас. Zasnawalnik Michalickich Supolnością, Молися за нас. Zaprawny szanowalnik aniołów i świętych, Молися за нас. Uzor świętarskiej samooddaności, Молися за нас. Berlina pokory, Молися за нас. Przychylnik modlitwy, Молися за нас. Szanowalnik Eucharystii, Молися за нас. Oddany bezzawannej Maci, Молися за нас. Apostol Dobryni, Молися за нас. Propowiednik miłosierności, Молися за нас. Przykład ścisłości i pracy, Молися за нас. Uzor cierpliwości, Молися за нас. Wychowatel dzieci i młodzi, Молися за нас. Ucieszalnik pogarżonych, Молися за нас. Pasterz samotnych, Молися за нас. Zakłopocony sprawami ojczyny, Молися за нас. Jak my uzrastali u wiery, nadziei i lubowi, Молися за нас. Jak my zmagali się za spowolenie duszą u bezkromnym boi, Молися за нас. jak my umieli przynosić siebie ofiary, Молися за нас. jak my перемагали osobiste, nacjonalne i gramackie zagany i zależności, Молися за нас. jak my udoskonalali się w cnocie pokory i posłuchmianości, Молися за нас. jak my wyznaczali się czułością serca,
молись за нас. Как мы боронили самосвятости нашего народа, Молись за нас. как мы были верны Богу и Костелу. Молись за нас. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu. Вислухай нас, Пане. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu. Змилуйся над нами. Błogosławiony Bronisław wyświecił все życie służeniu dzieciom i zasłużył wieniec chwały i wyszyniał nieba. Modl się. Всемогутный вечный Боже, Ты дозволяешь людям быть крылатой Твоей невычерпанной добрыни. Учини, как мы по прикладе благословленного Бронислава, мы верно служили Тебе и всем сердцем были отданы справе избавления людских душаў. Праз Христа, Пана нашего. Номер 5. Иисус, цветы мои, рад избавлением мне открыл, ставление не границей нас. Будь прославленный, Боже наш, что для Тебя чинить могу, как показать любовь мою, волю Твою завжди приймать і серце чистим заховать. Єсу, покидай мене, моя душа тобой живе, участь терпением поможи, вытривать всю Твоей любви, участь терпением поможи, вытривать всю Твоей любви. O Jezu najmilosrdniejszy, Twoja dobrynia bez końca, a skarby łaski niewyczerpane. Безмежно доверяю милосердности Твоей, якая понад все Твои справы. Отдаюсь Тебе цалком и безоговорочно, как таким чином жить и вмочись до христианской досконалости. Горячо жадаю поширать Твою милосердность, раз виконання справ милосердности, як для души, так і для тіла. Особливо клопотячися про навертання грешників, несучи утешення тим, кому потрібна допомога, хворим і засмученим. О Єзу, охопай мене свою власність і свою хвалу, і хоч часом я дрижу від страху, усвідомляючи свою слабость, але в той же час безмежно віру у Твою милосердність. Нехай же всі люди своєчасово познають безконцу і глибину Твоєї милосердності, довіряться їй і прославляють її навіки. Єзу милосердний, присутний серед нас. Дякуємо за всі отримані ласки і перепрошаємо за грехи наші. Просим Тебе за душу чисті терпячих і законаючих. У тишині довіримо усі наші просьби, які носимо в наших серцях, усі ті інтенції, в яких була відправлена свята мша. Даруючи інтенції нашої парафії, помолимося за нашу батьківщину, за тих, особливо, хто заносить свої інтенції про відеотрансляцію. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего насущного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословена Ти між жінками, і благословений плод лона Твоего, Єсус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в смерти нашей. Аминь.
веру в Бога Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, и у Иисуса Христа, Сына Его Одиного, Пана нашего, який був зачатий от Духа Святого, народившись з Діви Марії, замучений при Понтськім Пілаті, укрижований, помер и был похован, зашел до тхлани, на третий день воскрес помянут. Он зашел на небо, сидит праворуч Бога Отца Всемогутного, а тут придя судить живых и померных. Веру в Духа Святого, святый костюм католицкий, едность святых, День воскрес прощение помянут. грехов, Он зашел на небо, сидит праворуч Бога Отца Всемогутного, а тут придя судить живых и померных. веру в Духа Святого, святый костюм католицкий, едность святых, День воскрес прощение помянут. грехов, Он зашел на небо, сидит праворуч Бога Отца Всемогутного, а тут придя судить живых и померных. веру в Духа Святого, святый костюм католицкий, едность святых, День воскрес прощение помянут. грехов, Он зашел на небо, сидит праворуч Бога Отца Всемогутного, а тут придя судить живых и померных. веру в Духа Святого, будь милосердный на нас и во всего света. Сидит праворуч Бога Отца Всемогутного, а тут придя судить живых и померных. Веру в Духа Святого, будь милосердный на нас и во всего, будь милосердный на нас и во всего. Сидит праворуч Бога Отца Всемогутного, а тут придя судить живых и померных. Веру в Духа Святого, будь милосердный на нас и во всего, будь милосердный на нас и во всего. Сидит праворуч Бога Отца Всемогутного, а тут придя судить живых и померных. Будь милосердный на нас и во всего, будь милосердный на нас и во всего. Сидит праворуч Бога Отца Всемогутного, а тут придя судить живых и померных. Будь милосердный на нас и во всего, будь милосердный на нас и во всего. Сидит праворуч Бога Отца Всемогутного, а тут придя судить живых и Будь милосердный на нас и во всего, будь милосердный на нас и во всего. Сидит праворуч Бога Отца Всемогутного, а тут придя судить живых и Будь милосердный на нас и во всего свету. Дереву болезной муки, Будь милосердный на нас и во всего свету. дереву болезной муки, Будь милосердный на нас и во всего свету. дереву болезной муки, Будь милосердный на нас и во всего свету. дереву болезной муки, Будь милосердный на нас и во всего свету. дереву болезной муки, Будь милосердный на нас и во всего свету. дереву болезной муки, Будь милосердный на нас и во всего свету. дереву болезной муки. Будь милосердный на нас и во всего свету. Отче предвічний, ахвяруй тобі душу і тіло, і кров, і воскость, наимилейшего Сына Твоего, Апана нашего, Иисуса Христа. Как перепросить за грехи наши и всего свету.
деле Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. Отче предвечный, отвернуй Тебе тело и кровь, душу и воскость наимилейшего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа. Как просить за грехи наши и всего света. Деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. Святый Боже, святый моцный, святый несмиротный, Смилуйся над нами и над всем светом. святый Боже, святый моцный, святый несмиротный, Смилуйся над нами и над всем светом. святый Боже, святый моцный, святый несмиротный, Смилуйся над нами и над всем светом. о кровь вода, яка виплила з найсвятейшего серця Єзуса, як криниця милосердності для нас. Доверяй Тебе. О кровь вода, яка виплила з найсвятейшого серця Єзуса, як криниця милосердності для нас. Доверяй Тебе. О кровь вода, яка виплила з найсвятейшого серця Єзуса, як криниця милосердності для нас. Доверяй Тебе. Єзу, Доверяй Тебе. Єзу, Доверяй Тебе. Єзу. Доверяй Тебе. Святая сестра Фаустина, Молися за нас. благословенный ksiądz Michał Sapocka, Молися за нас. święty Jan Paweł II, Молися за нас. niechaj będzie pochwalony Наисвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай будет похвален наисвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай будет похвален наисвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.